В этом видео я продолжу рассказ о моем бутылкорезе и покажу новые способы использования термоусадочных свойств ленты из бутылки. К примеру, соединив обычные ветки ивы под лентой, я сделал довольно прочную заготовку садового стула. Обратите внимание, контур сидения стула не замкнут, но несмотря на это, конструкция выглядит жесткой и надежной. В конце видео я покажу способ монтажа этих ивовых прутьев, но сначала несколько слов о приемах использования бутылкореза. В предыдущем видео про мой бутылкорез модели 2.0 я забыл рассказать о том, что бутылкорез второго поколения не требует фиксации его в тисках либо на другой опоре. Это ручной бутылкорез. Держать его можно любой рукой за любую его часть, а отрезанная лента все равно останется ровной и аккуратной. При этом сам бутылкорез можно располагать в любой плоскости, а отрезаемая лента будет одной ширины по всей длине, вне зависимости от того, какой ширины ленту вы нарезаете. Думаю, вы согласитесь, что в наше время найти тропинку, на которой не валялись бы пластиковые бутылки, очень трудно. Поэтому, выходя на природу, веревку с собой можно не брать, достаточно взять с собой ручной бутылкорез. Распустив пластиковые бутылки на веревке, вы не только получите бесплатную термоусадочную ленту, но и сократите количество мусора, что особенно приятно. Однако, когда надо единовременно добыть много веревки, имеет смысл бутылкорез зафиксировать. Удобнее всего это сделать, привязав или пришурупив бутылкорез к дереву. Тогда тянуть за ленту можно двумя руками, что облегчит и ускорит работу. Некоторые подписчики уже сделали бутылкорез по моим рекомендациям и жалуются, что у них закончились бутылки. Я вас предостерегаю, что приобретя ручной бутылкорез адвоката Егорова, вы столкнетесь с такой проблемой. Повторюсь. При помощи бутылкореза вы получите доступ к практически бесконечному запасу термоусадочной веревки из пластиковой бутылки. Такой веревкой вы легко соедините любые детали, и прочность соединения вас удивит. При нагревании такая лента укорачивается и прочно стягивает детали петлей. Кроме того, вы поможете природе. Сократите количество пластиковых отходов. Но теперь у вас еще одна проблема – мало пустых бутылок. И не спешите избавляться от донышек и горлышек от бутылок. Я готовлю видео про отливку из донышек и горлышек бутылок различных деталей. Следите за новыми выпусками. Загнуть в кольцо ивовый прут не составляет труда, но в этом деле не стоит спешить. Я уже оценил декоративные достоинства цилиндрического паза и решил соединить ивовые ветки при помощи него. Связав два прута лентой, просверлить цилиндрический паз несложно. Осталось соединить ветки лентой, и садовый стул почти готов. Я еще не решил, как сделать сиденье, и прошу вас совета. Возможно, вы посоветуете интересное плетение для ленты. Кстати, арматуру для фундамента я тоже вяжу лентой. Пользуясь случаем, хочу порекомендовать вам мои видео про изготовление чехлов из водосточного желоба и ножен из ПВХ-трубы. Если видео вам понравилось и вы хотите помочь в развитии канала, жмите «Поделиться». Я буду вам очень благодарен. Возможно, в результате на дорогах будет меньше пластиковых бутылок. С вами делился опытом адвокат Егоров.